Людмила Иванова. Детская песенка про начальника. Папа мой был такой веселый, мы с ним увлекались футболом. Ходили мы в походы с ним вместе и пели солдатские песни. А теперь мой папа печальный, у папы плохой начальник. Папу он совсем не уважает, только все ругает и ругает, только все ругает и ругает. Взгляд у папы стал такой грустный, суп ему кажется невкусным. И по этой, по самой причине игрушек мне теперь никто не чинит. А сегодня, конечно, нечаянно раздавил мою любимую матрешку. Мама, когда ты будешь начальником, пожалуйста, будь хорошим. Ну, пожалуйста.